Что делать, если слуховой аппарат пищит, свистит и действует на нервы? Ваш слуховой аппарат может пищать, так как корпус или вкладыш неплотно прилегают в вашем ухе. Также аппарат может пищать в том случае, когда не был произведен тест обратной связи специалистом, который настраивал аппарат. Если вы вдруг уронили слуховой аппарат, это тоже может привести к писку, так как внутри могут присутствовать повреждения. Чтобы ваш аппарат перестал пищать, нужно найти причину и устранить ее. Я могу вам помочь с подбором слуховых аппаратов, также с их ремонтом. Записывайтесь на консультацию, ссылки в описании канала.